Привет! Сегодня мы вам расскажем о нашей подруге Кате, над которой мы издевались уже 7 лет. Вот сейчас мы расскажем вам две истории, которые помним. Мы, мы раньше записывали нашу тетрадку, все эти истории. Но, к сожалению, мы сегодня не смогли найти тетрадку и расскажем две истории, которые помним. Начнем Настя. Вот как мы рисовали, рисовали Катю. Рисовали рисовали Катю, когда нам было 7 лет. 7-6 лет. Ну вот. Первая история называется прогулка. Было утро. Катя, как обычно, спала в своей... Катя как обычно, спала в своей постели. Вдруг прозвенел будильник. Катя проснулась и упала с постели. Запуталась в гулями. Потом, когда распускалась, взяла... взяла будильник, залбала его, и выкинула в окно. Потом она встала, не заправилась, постель, пошла умываться. Пока шла, забыла, зачем уделать. Ну и пошла ей. Пока она ела, то не зашли мы. И позвали гулять. Мы сказали, что мы ее подождем на улице, потому что ждать ее дома было невыносимо. Ну, Катя собиралась, она оделась. Она оделась и пошла, и вышла в подъезд. Она вышла, заткнулась в порог и сбросилась с лестницы. И долетела до самого первого этажа. Когда она вышла на улицу, мы уже сидели на турнике и ждали ее. Она разбежалась и с разбегу хотела запрыгнуть турник, а он был высокий. Она запнул, пока бежала, запнулась в камень, и влезла с ними головы и разбилась в разбилась ее все конец. Мы долго на ней ржали, обнимали дуры и в итоге она обиделась и ушла домой. Мы так и не поняли, зачем чего нас все-таки вышла гулять. Конец. Вторая история называется «Аппарат». Да. После того, как она вернулась на четке от лучшей подруги... Да, и После того, как Катя вернулась с чер... от... ночёвки от лучшей подруги, я наказал папу и поставил аппарат. Аппарат действовал вот так. Если бы Катя куда-то вышла, то аппарат бы начал пилить, пиу-пиу-пиу, и отрубил бы ее ремнем. Так вот, как всегда, Катя проснулась без с без подушки, короче, упала с кровати, не умыта, не оделась, не постелилась прямо, не поела, мы за ней зашли. «Сейчас я выйду, подождите меня». Пошла, стояла на бумаге куда Как только начала открывать зверь, а пока сразу же пил, там пил, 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 я купил ее днем. Жаль. Вот, все. Что она так и не делать. Ну вот, все, что мы рассказали. А сейчас мы расскажем. В следующий сейчас. раз мы найдем пятерадку и расскажем вам больше историй. Пока.